сесть чуть ближе и оставить это места для тех, кто опаздывает. А такие всегда бывают. Добрый день, спасибо вам за то, что пришли. Действительно, я, может быть, пока вот еще там налаживается техника, скажу, что французское посольство в Москве и французский институт в Москве, они уже довольно давно поддерживают развитие такого замечательного вида искусства, как комикс. И благодаря их поддержке мы имеем возможность приглашать в Москву лучших авторов комиксов русскоязычного мира. Это действительно речь идет о самых известных, самых знаменитых людях, которых, например, даже французы не всегда имеют возможность встретиться и так вот просто поговорить. И сегодня у нас действительно сейчас в Москве, вот вчера завершился фестиваль комиссии, еще остался, правда, один день, он будет посвящен японским комиксам 10 мая, но вся европейская программа уже завершена, и вот это вот единственное выступление Бенуа Сакари, которое вынесено за пределы, собственно говоря, площадок фестиваля, оно состоится именно здесь. Поэтому вот сегодня у вас появилась возможность поговорить с одним из немногих и уникальным французским художником, автором комиксов, который помимо этого еще занимается такой деятельностью, как разработкой компьютерных игр, одна из которых стала чрезвычайно популярной у нас в стране. Речь идет об игре «Сибирь» или «Сибирия», как ее иначе переводят, потому что по-французски называется «Сибирия», и речь там идет не о реальной Сибири, а вымышленной. Так что сегодня мы имеем возможность пообщаться с Бенуа Сакари. Может быть, действительно без микрофона лучше всем, как? Да? Так лучше? Так меня слышно? Слышно, да? Здравствуйте. Давайте тогда я буду говорить в микрофон, действительно, потому что мало ли. Donc, je dois présenter un petit peu toutes les facettes de mon travail. Alors donc, je suis né en Belgique, et la Belgique est la patrie de la bande dessinée. Я попробую рассказать потихонечку о всех составных частях моей работы. Начну с того, что я родился в Бельгии, а Бельгия – это своего рода колыбель европейского комикса. C'est le seul endroit du monde où le climat, la géographie permet de dessiner mieux que partout ailleurs. Там такой климат и такая география, что их сочетание позволяет рисовать лучше, чем где бы то ни было. Donc si vous voulez faire la bande dessinée un jour, ça ne sert à rien de rester à Moscou, il faut aller à Bruxelles. Но раз уж сложилась такая аномалия, и кто-то из вас захочет заниматься созданием комиксов, нет смысла оставаться в Москве, надо ехать в Брюссель. Et donc, j'étais un très mauvais élève à l'école, mais je savais faire une chose parce que je le faisais depuis que j'étais tout petit, je savais dessiner. Et donc, à Bruxelles, il y a des écoles où on peut choisir entre différentes professions dans le dessin. On peut devenir peintre, on peut devenir sculpteur, on peut devenir publicitaire, on peut devenir illustrateur de livres pour enfants, et tout ça dans la même école. Et il y avait une petite partie de cette école qui se consacrait à la bande dessinée. В школе я учился довольно плохо, но зато очень любил рисовать. Рисовал всегда и очень много, поэтому у меня не было большого выбора, кем становиться. Я знал, что я буду художником, но вот каким художником я еще не был в тот момент уверен. В Брюсселе есть много художественных училищ, которые готовят художников самого разного профиля. Ты можешь стать скульптором, можешь стать живописцем, можешь стать рисовальщиком, рекламным художником, всем чем угодно. Et donc j'ai choisi d'aller dans cette petite section de bande dessinée parce que ça me paraissait l'endroit le plus vivant du dessin. C'est là où le dessin était vivant. Toutes les autres sections me paraissaient un peu mortes. Je n'aimais pas les peintres parce qu'ils étaient toujours barbus avec une pipe comme ça et ils réfléchissaient, c'était après les années 68, donc ils réfléchissaient un peu trop au sens de la vie et ils ne peignaient pas assez. Donc j'étais naturellement là où il y avait de la lumière, comme on dit, c'est-à-dire là où ça vivait, où ça bougeait. В тот момент классы по подготовке художников-комиксистов были еще не столь развиты, как сегодня, но я предпочел выбрать именно их.
Почему? Потому что я считал, что на тот момент рисование именно комиксное было самым живым способом рисования из всех существующих. Художники, живописцы мне как не шибко нравились, потому что все это происходило где-то после событий мая 68 года. И, ну, во-первых, вы знаете, как выглядят живописцы, это не обязательно бородатые, с трубкой. Мне это тоже не очень нравилось, я как не видел себя в таком образе. И самое главное, что на тот момент, после вот этих вот студенческих революций 68 года, они больше размышляли о смысле жизни, а не собственно рисовали. Поэтому меня это не очень привлекало, а комикс мне казался очень живым и бурно развивающимся видом. Et j'ai eu la chance dans cette école d'être avec un groupe d'autres dessinateurs qui étaient tous des amis et avec qui on a publié notre premier livre en tant qu'étudiants de l'école. Et après ça, on était très vite engagés par les journaux parce que c'était une très bonne période. C'était la fin des années 70 et c'était une très bonne période pour la bande dessinée. Je vous disais que la Belgique c'était déjà un bon pays. C'est un bon pays parce que tous les éditeurs d'images avaient tendance à être des éditeurs de bande dessinée. Parce que les Français avaient pris toute la littérature noble, la littérature générale des grands auteurs, et qu'il ne restait aux pauvres éditeurs belges que les livres pour enfants, les livres de prix et la bande dessinée. Et c'est donc pour ça que la Belgique s'est tant spécialisée dans la bande dessinée. Avec des exemples comme Tintin, Pipi, etc., qui étaient les pères fondateurs de la bande dessinée. Мне еще повезло, что когда я поступил в художественное училище по классу комикса, у нас собралась замечательная компания будущих довольно известных авторов. Мы были уже друзьями, мы вместе придумывали какие-то идеи, много работали. У нас был такой замечательный коллектив, что постоянно подпитывали друг друга идеями. Еще надо немножечко поговорить о том времени, когда это происходило. Это был конец 70-х годов, совершенно замечательный момент для того, чтобы стать комиксистом. В тот момент как раз произошел переход от чисто детского комиксного рисования к комиксам взрослым. И взрослые комиксы стали становиться все более популярными, их стали замечать, и вот этот акцент стал немножко смещаться. Вообще на тот момент Бельгия, она такое занимала весьма специфическое место во франкоязычном мире, помимо того, что, как я говорил, там уже специальный климат, который прекрасно подходит для комиксистов, лучше, чем где бы то ни было. Есть еще один момент, который способствовал тому, что Бельгия стала столицей европейского комикса. Все великие писатели, все крупные имена литературы, они как-то традиционно принадлежали Франции. Они издавали взрослую, серьезную литературу, академическую. И все это было хорошо. В Бельгии остались детские писатели, детская литература, и поэтому в Бельгии стали складываться очень сильные издательские дома, которые были ориентированы на издание именно детской литературы. Поэтому на тот момент у них уже были замечательные комиксные каталоги, и, собственно, все великие персонажи комиксов 30-х, 50-х, 60-х годов, такие как Тинтен, Спиру и так далее, они именно выходили в бельгийских издательствах. Et en fait, à cette époque-là, ce qui nous intéressait, c'était de faire de la bande dessinée pour un public plus adulte. Parce que à cette époque-là, la bande dessinée était uniquement faite pour les enfants. Et tout le groupe auquel je participais pensait que la bande dessinée pouvait aussi s'adresser à des étudiants, à des jeunes adultes, voire à des personnes plus âgées, et aborder des sujets totalement différents des sujets traditionnels pour l'enfance. Ça ne devait pas nécessairement être les aventures d'un petit personnage avec un gros nez, ça ne devait pas être des petites histoires pour les enfants, ça pouvait aussi aborder tous les thèmes qu'abordait par exemple la littérature traditionnelle. Donc c'est dans ce sens-là qu'on a commencé à travailler dans des journaux qui se créaient et qui soutenaient ce type de bande dessinée. Et donc moi j'étais très vite engagé dans un de ces journaux. Так вот, как я уже говорил, все серьезные писатели были во Франции, у нас были детские и комиксные издательства, вот эти крупные комиксные дома уже к концу 70-х имели очень солидные комиксные каталоги, но в основном предназначены для детей. Так вот, где-то к концу 70-х ситуация начала меняться, появилось поколение авторов, которым уже было скучно рисовать подростковые детские истории,
и они хотели продвигаться куда-то дальше, и момент сложился как раз такой, что это было очень хорошо воспринято как издателями, так и читателями. И авторы нового поколения получили возможность рассказывать практически обо всех сюжетах, которые были интересны. И именно с этого момента взрослый комикс, то есть комиксы, предназначенные для чтения прежде всего взрослыми людьми, начал стремительно развиваться. Et Книжки, кстати, можно брать смотреть. donc la première chose que j'ai faite, c'est raconter l'histoire d'un canard détective privé qui menait des enquêtes sur des meurtres dans un monde, dans une ferme. C'était une bande dessinée animalière et plutôt drôle. J'ai fait ça parce que à l'époque, ce que j'avais mieux dessiné, c'était des animaux et c'était en fait une parodie des romans policiers traditionnels. Je me disais que c'est ce que je savais le mieux dominer, c'était la parodie, les petits animaux dans les fermes, etc. Et c'est une parodie en fait du roman noir. И вот моим первым персонажем, который стал главным героем моих первых коротких комиксных историй, стал такой селезень детектив, который расследовал преступление на птичьем дворе поначалу. То есть поначалу все действие происходило в таком анималистическом мире, на ферме, но потом это начало постепенно развиваться. Но на тот момент еще даже не знал, в какую сторону будет развиваться персонаж. Мне просто казалось, что если я создам такой пародийный мир, не сугубо реалистический, мне будет проще, это будет и интереснее, и веселее для всех, тем более, что молодым людям всегда интереснее делать какие-то пародии, что-то веселое. Mais alors c'est une bande dessinée qui a eu très rapidement du succès parce qu'elle a été publiée dans un journal, parce que c'était un espèce d'humour très très noir qu'il faisait à l'époque, et il a eu du succès dans différents pays, si fait que je n'ai jamais dû attendre avant de pouvoir gagner ma vie avec le dessin. C'est venu très très vite. Et par contre-coup, je n'ai pensé qu'à une chose: il faut que je tue ce canard avec lequel j'ai tant de succès, parce que je voudrais faire autre chose dans ma vie que toujours le même petit personnage. Puisque c'était en fait ce qu'on reprochait à la génération d'avant, c'est de se reposer sur un personnage pour faire toute sa carrière. Nous, on voulait expérimenter des choses différentes, et je ne voulais surtout pas rester avec ce canard toute ma vie. Et pourtant, c'est ce qui est arrivé. И совершенно неожиданно для меня вот этот вот странный такой пародийный персонаж, абсолютно пародийном детективе, вдруг сразу стал чрезвычайно популярным. Для меня это было довольно неожиданно, и надо сказать, что с одной стороны мне повезло, потому что мне не пришлось долго доказывать свою комиксную состоятельность, успех пришел практически сразу, и я практически сразу получил возможность зарабатывать на жизнь именно рисованием комиксов, то есть тем, чем я и хотел заниматься. А с другой стороны, поскольку у всего есть и вторая сторона, обратная, я стал своего рода пленником этого маленького персонажа, и я быстро понял, что мне, наверное, всю жизнь теперь придется рисовать эту проклятую утку, и каждый день я думал только о том, как бы мне его убить поскорее. Потому что мне уже хотелось двигаться к другим горизонтам и делать что-то другое. Я не хотел всю жизнь рисовать этого дурацкого Конардо. Surtout que à cette époque-là, on essayait de faire des très longues histoires de plus de 100 pages, dans lesquelles on essayait d'aborder des thèmes quand même plus construits, plus profonds, moins usés. Et tous les gens qui m'entouraient, j'étais très influencé à l'époque par des gens comme Hugo Pratt par exemple, tous les gens qui m'entouraient faisaient des très longues histoires, tout en noir et blanc, qui ressemblaient d'une certaine manière, qui rappelaient le roman traditionnel. Et donc c'est ce que je voulais faire, et donc le Canardo, je l'ai tué 2 fois, je crois, dans une aventure ou l'autre. Et pour finir, j'ai fini par pouvoir faire d'autres choses, aborder d'autres sujets, la bande dessinée réaliste, j'ai fait 2-3 bandes dessinées, des bandes dessinées historiques, des bandes dessinées comme cette, vous voyez là qui est là, et ainsi de suite. Donc j'ai essayé de varier un peu les gens, parce que je travaille beaucoup, mais j'aime bien varier les styles, les genres, etc. Sinon je m'ennuie et ça devient pénible. Donc j'ai beaucoup varié, j'ai essayé, tant que faire se peut, de beaucoup varier les choses. В тот момент,
Я все время рисовал довольно короткие истории, а в тот момент стал набирать силу такой жанр комиксного творчества, который впоследствии получил название графический роман, то есть создание длинных историй по 150, по 200 страниц, которые стали набирать ход во многом благодаря влиянию таких выдающихся авторов, как, например, Уго Прат, автор Корто Мальтезе. И мне хотелось делать тоже что-то такое, какие-то длинные реалистические истории с реалистическим рисованием, а вовсе не пародийным, со сложным сюжетом, драматическими событиями. И я все время хотел двигаться именно в эту сторону. А тут вот этот Конардо. В итоге я убивал его как минимум 2 раза, после чего думал, что уже никогда к этому не вернусь, переходя к другим проектам, но каждый раз он воскресал. Et dans cet esprit-là, je raconte ma vie en quelque sorte, dans cet esprit-là, dans les années 95, l'édition a petit à petit tourné le regard vers tout ce qui était informatique et ordinateur. Et moi, c'est une affaire qui me passionnait parce que j'étais dans une famille de scientifiques et j'ai eu très tôt des ordinateurs, d'abord pour des choses très très simples. Et j'ai commencé à expérimenter ce qu'on pouvait faire à l'époque avec des ordinateurs très très faibles, ce qu'on pouvait faire dans le domaine de l'image. Et les premières choses étaient vraiment très laborieuses. Il fallait jouer l'ordinateur pendant un quart d'heure avant qu'il affiche enfin le panneau où on pouvait commencer à dessiner. C'était des très gros pixels, mais ça a évolué très très vite. Et très très vite, je me suis rendu compte que vous pouvez par exemple coloriser ces bandes dessinées avec l'ordinateur. Et ça a été une révolution dans le domaine de l'imprimerie, parce que ça a fait disparaître les tas de métiers comme la photogravure, etc. Mais ça a été un tournant au début des années 90-95. И вот где-то к середине 90-х годов у меня возникло желание заняться чем-то другим. Я долго думал, чем бы мне еще таким интересным заняться, связанным так или иначе с рисованием. А поскольку я происхожу из научной семьи, у меня с детства всегда были компьютеры. Я среди них, можно сказать, вырос. Конечно, когда это еще были... Я все время что-то за ними делал. Конечно, тогда это еще были очень слабенькие, простенькие аппараты с большими пикселями, и это было не очень удобно, но эволюция компьютерной техники шла совершенно стремительно, и постепенно они начали занимать все больше и больше места в издательской деятельности, в том числе и в комикс-издательской деятельности. Сначала стали исчезать даже целые профессии, такие как, например, профессии линотиписта, наборщика и так далее. И в комиксах компьютеры поначалу использовались в качестве, например, инструментов для раскрашивания комиксов. Потом они стали занимать все больше и больше времени, и, соответственно, все больше и больше места стали занимать и в моей работе. Et c'était à ce moment-là que j'ai vu j'en voyais déjà depuis un certain nombre d'années, mais que les premières vraies images de synthèse sont apparues au cinéma. Et pour moi, ça a été comme un coup de foudre, parce que, on parle de films comme Jurassic Park ou Titanic, qui se servaient de l'images de synthèse pour rendre les choses extra vraisemblables. C'est la première fois, par exemple, je ne sais pas si Jurassic Park est bien connu. Oui, oui. C'est la première fois qu'on adhérait, par exemple, à la représentation de dinosaures. Avant, les vieux films de dinosaures, c'était un acteur qui était caché derrière une espèce de chaussette en crocodile et auquel personne ne croyait. Et avec l'image de synthèse, on pouvait reproduire avec une très grande véracité les choses disparues, les choses imaginaires, et y faire adhérer tout. Et moi, j'ai été vraiment conquis par ces images de synthèse, et j'ai voulu en faire, à tel point que j'ai petit à petit abandonné la bande dessinée pour ne faire d'abord que de l'image de synthèse, et puis avec mes connaissances informatiques, me tourner petit à petit vers ce qui commençait à s'appeler le jeu vidéo. Параллельно компьютерная графика стала постепенно проникать в кинематограф. И если первые опыты были не очень убедительными, то вскоре они стали просто фантастическими. Например, для меня такие фильмы, как «Парк юрского периода» и «Титаник» стали просто настоящим откровением. В юрском парке мы впервые, наверное, смогли по-настоящему увидеть динозавров. Все, что мы могли видеть до этого в виде динозавра, это актер, на которого нацепляли какой-то носок, чем-то напоминающий крокодила, и, естественно, в такого динозавра никто не верил.
когда же появилась компьютерная графика, мы стали понимать вообще, как они выглядели, как они двигались и что это вообще были за животные. И мне это настолько заворожило, что я понял, чем я буду заниматься, и стал все больше и больше отходить от рисования обыкновенного, комиксного, к рисованию, которое подразумевало именно компьютерное переложение этих рисунков. То есть постепенно стал смещаться в сферу создания компьютерных игр. Et donc, mon éditeur de bande dessinée a bien voulu m'aider à commencer à faire un jeu vidéo. J'ai commencé avec une très petite équipe de 2-3 personnes, un ingénieur qui m'a appris justement l'image de synthèse et toutes les finesses de la composition d'objets, de personnages en image de synthèse. Et avec une très petite équipe, on a commencé à faire un projet qui a gonflé petit à petit. Et ceci dans les caves de mon éditeur. Vous avez laissé une cave dans laquelle on pouvait faire ça. C'était un projet qui s'appelait Amazon et auquel, en fait, personne ne croyait vraiment. Il a duré des années, il a duré 4-5 ans pendant lesquels je n'ai fait à peu près que ça. Et très vite, ça servait uniquement à montrer des belles images aux visiteurs de la maison d'édition, mais personne ne croyait que ça allait pouvoir avoir un destin commercial. Когда я понял, что я хочу заниматься разработкой компьютерных игр, я пришел с этой идеей к моему издателю, и тут я должен сказать, что издатель повел себя на редкость благожелательно, проявил себя с самой лучшей стороны. Они мне предоставили возможность этим заниматься, и поначалу была маленькая команда, всего лишь из 2-3 человек, и мы задумали сделать игру, которая потом получила название Амерзона. Со мной был техник, компьютерщик, который рассказывал мне, как вообще функционирует компьютерная обработка изображения, как вообще работает сам процесс перевода в цифру, и еще был приятель-дизайнер. То есть нас было совсем немного, все это проходило где-то в подвалах издательства Кастерман, которое выпускало мои книжки. И несмотря на то, что мне разрешили этим заниматься, по большому счету в этот проект никто не верил. Ну, они думали, ну ладно, пусть порисуют, мы эти рисунки просто будем использовать для того, чтобы развесить в холле, для красоты, просто украсить как-то наши издательские офисы. Однако постепенно время шло, и проект развивался. Et donc, ce que vous voyez à l'écran, c'est les premières réalisations, premier jeu vidéo, qui a été fait de manière très artisanale pendant 2-3 ans, mais c'est peut-être le seul projet de ma vie où je n'ai pas eu beaucoup de moyens financiers pour le faire, mais qui est un projet qui était dans un espèce d'état de grâce. C'est-à-dire que chaque fois qu'on croyait que ce projet allait capoter, il y avait une aide providentielle, ou en argent, ou en prix, ou en je sais quoi, qui aidait le projet à arriver. Et petit à petit, j'ai trouvé des éditeurs de jeux vidéo qui ont permis qu'ils sortent, qu'ils reçoivent des prix et des récompenses, et qui fassent qu'en fait, c'était plutôt un très grand succès, tant en France qu'à l'étranger. Et ça m'a permis de rentrer de plein pied dans le jeu vidéo. И вот вы видите как раз фрагмент этой самой первой игры, Амерзона, которая на самом деле, с одной стороны, это был проект, который долгое время развивался без какой бы то ни было финансовой помощи, и вообще ни шатка, ни валка, никто не понимал, куда это приведет, но он мне очень дорог, прежде всего еще и потому, не только потому, что он первый, что именно в ходе работы над этим проектом я начал понимать, что в мире иногда происходят чудесные вещи. Каждый раз, когда проект был на грани краха, и мы уже думали, что больше к нему не вернемся, происходило вдруг нечто, что-то совершенно необычное, что его вытаскивало в последний момент из пропасти, в котором был готов вот-вот рухнуть. И так было несколько раз. В итоге в течение 3-4 лет мы сделали этот проект. Мне удалось за это время найти издателя, специализировавшегося на выпуске компьютерных игр. Игра вышла, и совершенно неожиданно для всех, в том числе для меня, она получила громадный успех, причем не только во Франции, но и за границей. Donc c'est ce qu'on appelle des jeux d'aventure. Moi, ce qui m'intéressait, c'est de continuer en fait le même métier que la bande dessinée, c'est-à-dire raconter des histoires en images. Évidemment, c'est plus compliqué qu'une bande dessinée, il y a plus de monde qui travaille, mais le principe est le même. Donc c'est ce qu'ils appellent des jeux d'aventure, où le joueur, le lecteur qui est devenu joueur, déambule dans un monde, suit le fil de l'histoire tout en pouvant faire des digressions, aller à droite, à gauche. Et l'important, c'est qu'il soit totalement entouré par l'image, qu'il soit immergé dans l'image. C'est vraiment comme si mon
son lecteur de bande dessinée qui était devant la page sautait à pieds joints dans les cases et redécouvrait le décor. C'est ça qui m'a intéressé, m'a fasciné dans le jeu vidéo. А поскольку я все-таки автор комиксов, а для автора комиксов самое главное и потребность, и умение — это уметь рассказывать истории, и любить рассказывать истории, поэтому мне нравилось в компьютерных играх именно та сторона, которая связана с приключением, то есть раскручиванием сюжета. И мне казалось, что это, для меня лично это всегда было самое главное — придумать какой-то сюжет, дать ему возможность развиваться. Компьютерная игра отличается от комикса тем, что в комикс игрок сам выбирает, куда ему пойти, как повернуть развитие сюжета, поэтому нужно сделать так, чтобы куда бы он ни пошел, его окружало какое-то визуальное представление. То есть он должен сразу погрузиться в какой-то визуальный образ, в какие-то декорации, которые ты же сам и придумал. Поэтому для меня было очень важно максимально правдоподобно воспроизвести вот эти декорации, чтобы у игрока не возникло недоверия к ним. Suite à la première zone et à son succès, ça m'a permis de travailler depuis environ une quinzaine d'années sur des jeux vidéo dont je restais l'auteur comme un auteur de bande dessinée ou un auteur de roman. C'est-à-dire que j'étais parvenu à négocier pour que même la boîte du jeu vidéo soit comme la couverture d'un livre avec le nom de l'auteur et le titre du film. Parce que ce qui m'importait, c'était d'en faire un moyen d'expression. Et comme j'étais au début du jeu vidéo, je me disais, je peux peut-être influencer le destin du jeu vidéo et en faire un moyen d'expression du même titre que le cinéma, que la bande dessinée, que le roman, le théâtre, je sais quoi. Et c'est un petit peu la lutte que j'ai menée pendant toutes ces années, c'est essayer de faire du jeu vidéo un moyen d'expression. Et je vous avoue que je n'ai pas réussi vraiment à le faire. Je n'ai pas raté non plus, parce que je ne suis pas le seul acteur de tout ça, évidemment. Mais voilà, c'était quand même un essai dans ce sens-là. Parce que vous voyez un nouveau média, et je ne voyais pas pourquoi ça devait être uniquement aux mains d'entreprises commerciales. И вот этот неожиданный успех Амерзоны позволил, финансовый в том числе, позволил мне в течение как минимум 10-15 лет заниматься дальнейшей эволюцией компьютерных игр и своего представления о них. Когда я говорю о моем представлении компьютерной игры, я имею в виду не только то, как она устроена, но и то, как она подается. То есть вот этот тот крестовый поход, который я веду уже довольно долго, я даже не знаю, удалось мне все-таки довести его до победной точки или нет, но что-то мне сделать удалось. В частности, мне удалось добиться того, чтобы компьютерные игры выходили на рынок уже как готовый продукт, примерно так же, как выходят книжки, где есть обложка, есть имя автора, есть название игры. То есть я все время стремился к тому, чтобы компьютерная игра считалась таким же полноценным видом художественного творчества, как роман, комикс, фильм, и чтобы он продавался именно так же, как авторский проект. Я не могу сказать, что я полностью преуспел на этом поприще, но, как мне кажется, что-то мне все-таки сделать удалось, и отправной точкой к этому послужил вот этот успех игры Амерзона. Donc après Amazon, je suis parti au Canada pour créer Siberia. Donc je cherchais un endroit qui était dans un endroit qui avait de la neige comme la Russie, mais qui était de l'autre côté. Et donc Siberia a été de fait un succès qui a permis justement de faire à la suite, de faire Siberia 2 et de perfectionner à la fois l'écriture, la technologie, d'introduire des personnages qu'il n'y avait pas dans Amazon. Dans Amazon, il n'y avait que du décor. Elle commence à introduire des personnages, raffiner les dialogues, raffiner le scénario, le complexifier, donner une véritable densité psychologique aux personnages. En tout cas, c'est ce que j'ai essayé de faire. Et donc, c'était un travail plutôt de metteur en scène que d'écrivain. C'était tous les travaux en même temps. Il fallait à la fois, et c'est ce qui m'intéressait, écrire le scénario, participer à la transformation de ce scénario en scénario de jeu vidéo, qu'on appelle un peu le game design, dans le jargon du jeu vidéo, écrire
les dialogues des différents personnages, et des dialogues compliqués, parce que dans le jeu vidéo, il y a des répétitions dans les dialogues, c'est libre de tout fait. Donner son avis, essayer d'orienter la musique, diriger les acteurs, parce que il y a au moins une vingtaine d'acteurs qui jouent les rôles dans le jeu vidéo, et c'est aussi passionnant. Donc c'est tous des métiers passionnants qui vont retrouvent dans le jeu vidéo. И вот, когда я начал задумывать свой следующий проект, я уже понял, что он будет происходить где-то на севере и будет носить название «Сибирия». И для того, чтобы набраться каких-то впечатлений о северной природе и северной декорации, я отправился в Канаду. Надо было найти что-то похожее, это было самое простое. Надо сказать, что игра «Сибирь» уже по задумке отличалась от Амерзона, это был уже некий шаг вперед, и одно из главных отличий стояло в том, что в Амерзоне не было персонажей, были только декорации, а в Сибири начали появляться уже персонажи. То есть, помимо того, что нужно было как-то укротить именно бэкграунды, то есть сделать их максимально достоверными, тут еще надо было и поработать с персонажами. То есть фактически работа разработчика компьютерных игр такого направления, она сродни скорее не работе художника, а работе кинорежиссера, когда тебе нужно думать одновременно не только о рисовании, но еще и о музыке, потому что музыкальное сопровождение в игре имеет колоссальное значение, о работе с актерами, то бишь с твоими персонажами, о работе художника, естественно, тоже. Фактически ты совмещаешь в себе сразу несколько профессий, не говоря о том, что тебе еще нужны навыки менеджера, потому что если комикс ты рисуешь один, то в работе над компьютерной игрой участвуют десятки, а порой и сотни человек. Tout ce métier-là, évidemment, donc, comme dans tous les métiers, il y a des choses qui ont été des vrais succès, comme Amazon Siberia. Il y a des choses qui ont été des demi-succès. Je ne suis pas une espèce de créateur miraculeux qui ne fait que des best-sellers. Donc il y a eu un petit peu, dans ces années, des hauts et des bas, des jeux qui ont un peu moins bien marché, et surtout des options que je prenais, où je ne me suis pas nécessairement trompé, mais des choses qui ne marchaient pas vraiment. Par exemple, je voulais joindre le meilleur des deux mondes que je connaissais, c'est-à-dire la bande dessinée et les jeux vidéo, et de me dire, voilà, ces deux publics qui se ressemblent très fort, même si beaucoup de gens jouent uniquement aux jeux vidéo et d'autres uniquement à la bande dessinée, mais c'est un peu idiot de raconter une histoire pour un seul de ces deux publics. Il fallait absolument essayer de joindre ça. Donc de créer à la fois des bandes dessinées et des jeux vidéo à partir d'un même scénario. Donc j'ai fait Paradise dans ce sens, j'ai fait d'autres jeux vidéo comme ça, je me suis inspiré d'une bande dessinée pour faire des jeux vidéo. Et aujourd'hui je reviens un petit peu à la bande dessinée, la boucle parce que en quelque sorte, j'hésite aussi, du moins je prends plaisir à parfois travailler avec une équipe très nombreuse. Le jeu vidéo, c'est environ une centaine, voire 150 personnes qui travaillent sur un même projet. Et puis à certains moments, une espèce d'agoraphobie comme ça, créative, et je veux me retirer tout seul chez moi et faire tout chez moi. Parce qu'à force de déléguer des choses à d'autres personnes, qui ou non du talent, on dit toujours, est-ce que j'aurais pu faire mieux moi-même? Est-ce que j'aurais pu faire différemment? Je me suis mal exprimé, ou il m'a mal compris, ou il saccage mon travail, enfin bref, tout ce que disent des gens qui essayent de diriger une équipe de créateurs et qui deviennent plus des politiciens, des tacticiens que de véritables créateurs, parce qu'il faut composer avec l'ego d'une très grande équipe. Donc je reviens par bouffé comme ça à la bande dessinée et puis je reviens après aux jeux vidéo une fois que je suis lassé de travailler tout seul chez moi. Enfin, pour le moment, c'est un petit peu la configuration. Но нельзя постоянно идти от успеха к успеху, нельзя все время выпускать только бестселлеры и блокбастеры.
Есть удачные проекты и менее удачные у всех. В частности, вот после большого успеха «Амирзона» и «Первой Сибири» вот были еще проекты менее удачные, и даже скорее не проекты, а какие-то опции, которые пытался внедрить и попробовать такие экспериментальные направления. Например, поскольку я работал в таких разных жанрах, как комикс и компьютерная игра, но при этом они во многом схожи, мне они все время казались достаточно близкими, мне в какой-то момент подумалось, что, ну, наверное, неправильно, что публика, которая читает комиксы, и фанаты именно комиксного искусства, и публика, которая играет в компьютерные игры такого квестового типа, фанаты этого направления, никак не заходят в соседние комнаты, что называется, игнорируют полностью одно, другие другое. Мне хотелось как-то свести эти два мира воедино, тем более, что у них много общего, и вот у меня в качестве примера вышел такой проект под названием Paradise, который одновременно выходил как в виде комикса, так и в виде компьютерной игры. Были какие-то другие проекты, которые мы сейчас, наверное, все упоминать не будем, но постепенно, погрузившись в мир компьютерных игр на долгие годы, мне в какой-то момент захотелось вернуться к комиксам. И в этом, наверное, не только художественная была потребность, но и в том числе и социальная, потому что работа комиксиста – это работа одиночки, работа компьютерного дизайнера – это работа в группе. И я постоянно колебался между клаустрофобией и агорафобией. То есть сначала мне хотелось выйти на публику, поработать в большом коллективе, когда мне тяжело было продолжать оставаться в своей комнате для рисования. Потом, поскольку работа для компьютерных игр – это работа с большим коллективом, и ты зачастую начинаешь себя ловить на том, что ты не столько создатель, не столько художник, столько менеджер, который должен понимать, как функционирует большой коллектив, вникать в какие-то подробности даже личной жизни тех, кто с тобой работает над проектом. В какой-то момент это начинает немножечко давить. К тому же, поскольку ты стоишь за этим как автор идеи, постоянно начинаешь себя спрашивать, увидев ее реализацию, а смог бы ли я так сделать хорошо, или наоборот, почему так плохо получилось, или я неправильно изложил свою идею, или они неправильно ее поняли, в общем, что-то не нравится. И вот от этого в какой-то момент мне захотелось отдохнуть, и я решил вернуться к комиксам для того, чтобы заняться в том числе серией «Кра», которая книжка где-то там ходит. Сейчас я закончу и приступим к вопросам, может быть, так будет лучше. Quels sont les projets et l'avenir, comme je le vois bien sûr, je continue à faire des jeux comme ça pendant des 50 d'années. C'est d'abord faire la suite de Siberia, de faire Siberia 3, mais aussi d'essayer d'envisager tout ça autrement, tout mon travail autrement, à savoir que de fait qu'il y a une course à la technologie dans le jeu vidéo contre laquelle je ne peux pas lutter en tant qu'auteur, rentrer dans une structure industrielle et je ne peux pas les faire en tant que créateur ni en tant qu'auteur, donc je ne suis pas sûr que ça m'intéresse. Par contre, là où je vois une piste, voire une voie royale, c'est dans le glissement progressif de la littérature, de la bande dessinée vers le numérique. En l'occurrence, pour la bande dessinée, ce qui me paraît intéressant, c'est que instinctivement, les créateurs de bande dessinée voient bien que le fait de passer leurs images sur le net, ou du moins de manière numérique, permet de jouer encore plus avec les images. On sait que la bande dessinée, c'est une affaire de séquence, c'est une affaire de découpage, c'est une affaire de grandeur de cadre et de cadrage, qui la distingue des choses qui sont précadrées, par exemple comme le théâtre, terriblement cadré, ou comme le cinéma qui a un cadrage malgré tout assez uniforme, en tout cas la grandeur de l'écran LED. Il y a la bande dessinée qui peut jouer avec tous ces cadrages, avec toutes les fantaisies possibles de la représentation, avec les ellipses les plus subtiles. Elle a, il me semble, une voie intéressante à creuser dans le domaine justement du numérique et de tout ce qu'on a expérimenté dans le jeu vidéo. C'est-à-dire qu'on peut non seulement faire une bande dessinée, mais l'agrémenter d'animation,
de renvoi sur le web, de digression, voire même de bond dans la case et d'exploration de la case différemment. Donc une lecture totalement enrichie peut naître du passage de la bande dessinée vers le numérique. Je ne suis pas sûr que pour le roman il y gagne autant, mais en tout cas pour la bande dessinée qui malgré tout est celle qui résiste le mieux au numérique, c'est elle qui, à mon avis, qui gagnera le plus à y entrer à deux. И вот я когда начал задуматься, как вообще мне дальше свою деятельность с чем связывать, потому что нельзя же в течение 50 лет заниматься компьютерными играми в том виде, в котором они есть сейчас, а для того, чтобы, скажем, продвигаться дальше и реализовать свои замыслы, в частности для продолжения игры Сибирь, то есть Сибирь 3, мне, наверное, понадобился целый завод, это пока нереально, хотя работа ведется. И я начал задуматься о том, как вообще будет развиваться в дальнейшем как искусство комиксов, так и искусство компьютерного дизайна, компьютерных игр. И мне кажется, что такая магистраль основная, по которой пойдет дальнейшее развитие этих жанров, как, впрочем, и литературы, может быть, в меньшей степени, это постепенный отказ от бумажных носителей в пользу носителей цифровых. И если с точки зрения в области обычной литературы я не уверен, что это пойдет так быстро, что это даст какие-то серьезные преимущества авторам, то в области комиксов, мне кажется, можно с этим очень хорошо поиграть, потому что у комикса есть ряд серьезных преимуществ даже перед всесильным кинематографом, хотя бы связанных с размером экрана. У режиссера, как бы он не строил свое повествование, размер экрана, на который будет проецироваться фильм, он остается одним и тем же. Тогда как комиксист, когда он рисует свою книжку, он может варьировать своими размерами, он может сделать большой кадр, может его сделать маленький, может быть средним. Таким образом варьирует ритм чтения книги, руководя читателем, задавая ему тот ритм чтения, который тебе нужен. Однако на бумаге это не всегда удается сделать легко, тогда как в цифровой форме мы можем еще больше продвинуть вот это преимущество комиксов. Во-первых, мы можем насытить их не только рисунками, не только неподвижными изображениями, но и какой-то небольшой анимацией, какими-то музыкальными вставками. И можно поиграть вот с этими эллипсами, то есть с тем, что происходит между рисунками, вот именно с тем, что мы домысливаем, гораздо ярче и интереснее, чем в бумажном комиксе. Поэтому, как мне кажется, и это, наверное, в этом и состоит главное будущее комиксной эволюции, это пойдет именно по этому пути. Люди, рисующие комиксы, будут постепенно переносить это именно на цифровые носители. К тому же это и дешевле, и есть возможность выйти на гораздо более многочисленную публику. Et donc, pour terminer, je dirais que ce qui m'intéresse justement dans la bande dessinée, ce mélange entre le jeu vidéo et la bande dessinée dans le numérique, c'est que ça permettra aussi, ce qui n'est pas le cas actuellement. Aujourd'hui, le jeu vidéo, c'est une lutte de blockbusters, souvent américains, qui non seulement luttent à coup de dernière technologie, mais aussi d'investissements colossaux qui dépassent souvent très loin ceux du cinéma. Et donc voilà une voie nouvelle qui essaie de répondre un petit peu au court-métrage dans le cinéma, c'est-à-dire une manière de se servir justement du langage, de la bande dessinée, du jeu vidéo pour demain, et de se servir à peu de frais, c'est-à-dire et de donner ainsi l'occasion à toute une nouvelle génération de créateurs d'entrer à pieds joints dans ce monde-là sans devoir passer par des grosses maisons d'édition. Почему вот это вот сближение комикса и компьютерных игр мне кажется перспективным? Еще и потому, что современная индустрия компьютерных игр очень сильно коммерциализирована. За каждой новой разработкой стоят совершенно колоссальные бюджеты, которые зачастую превосходят бюджеты даже фильмов. И мало того, что эти игры похожи одна на другую, и в этом смысле скорее зависит от технологии, а не от художественного творчества, вот параллельный путь, то есть путь объединения
комикса и компьютерной игры, то есть придание сюжетности и какого-то приключенческого наполнения играм, оно, во-первых, не требует таких колоссальных бюджетов, во-вторых, она дает возможность выйти на рынок и на в сферу художественной деятельности новому поколению авторов, у которых много идей, но еще нет возможности финансовой, потому что компьютерное зачастую творчество, оно более доступно и не требует издателя, то есть любой молодой автор может попробовать себя в этом деле. Есть особенно интересно это было бы сделать именно на стыке комиксного рисования и рисования для компьютерных игр. Ну, на этом я просто свой монолог закончу, вот я так вот понимаю это сейчас, и переходим к вопросу. Вопросы, надеюсь, есть? Я хотел задать вопрос. Знаком ли автор с серией игр Bioshock? И какой? Bioshock. Bioshock просто, ну, как бы американский проект, да, но он очень близок по духу к БД-комиксу, и мне кажется, вдохновлял творчество. Je Bioshock, я вообще игры не знаю, я не играю. Ну, тогда взамен этого вопрос, как относится Бенуа к развивающемуся жанру motion комикса? И в частности motion комикс, который можно скачать на iPad и на ладонь. Je ne connais pas personnellement celui-là. Я не знаю, что такое motion комикс. J'en connais d'autres. Il y en a énormément de différents moments. Il y en a qui sortent tous les jours, mais différents. Je ne connais pas celui-là personnellement. Je regarde un petit peu tout ce qui se fait dans tous les domaines. Il y en a qui se contentent de simplement tourner des pages. Il y en a où il y a des animations. Mais il y en a énormément dans tous les sens. Simplement, pour le moment, ils sont confidentiels. Peut-être que c'est en les réunissant dans un autre système d'édition, peut-être très orienté vers ce qui peut venir du Web 2, tous ces projets se fédèrent et puissent être vus du plus grand nombre. Et donc ce projet personnellement, Ну, что касается, вот, может быть, этого направления, или я не в курсе, или, может, просто не знаю, что он так называется, но я так более-менее слежу за тем, что происходит, и примерно понимаю, о чем вы говорите. Действительно, сейчас в самых разных направлениях развивается сфера компьютерных игр. Какие-то проекты остаются в таком достаточно слабом уровне, в том числе их мало кто знает, они не очень медиатизированы, другие, наоборот, получают чуть больше развития, как для графических планшетов, так и для компьютеров. Мне кажется, что вот этим всем направлениям неплохо было бы как-то объединиться и попытаться найти какой-то единый выход на своих потребителей, объединив, взяв понемножечку лучшего из каждого из них. Je pense que pour le moment, tant que ça reste supporté par des blogs, ça ne peut pas exister vraiment, c'est trop individuel. Мне кажется, что пока эти новые разработки остаются на стадии блогов, на уровне блогов, они не найдут достаточного развития, потому что остаются слишком индивидуальными. C'est comme la littérature traditionnelle, il faut toujours un éditeur, une nouvelle sorte d'éditeur, mais il faut toujours un éditeur qui rassemble, qui n'est pas nécessairement simplement quelqu'un qui gagne de l'argent, mais c'est aussi quelqu'un qui a un projet, qui rassemble les différentes créations et qui leur donne un support pour être vu du plus grand nombre. Et ça, ça manque encore sur Internet. C'est pour ça que même des projets intéressants peuvent passer inaperçus, parce que justement, il manque ça. Et moi, je pense personnellement que c'est par des technologies comme celles héritées, je ne sais pas si vous connaissez de Second Life, mais vraiment orientées vers la bande dessinée, que ça peut marcher. Точно так же, как и в обычной литературе, для того, чтобы произведение состоялось, нужен издатель. Издатель для того и нужен, чтобы объединить
под одной крышей разные произведения. Также и в компьютерной сфере нужен какой-то объединяющий мотив. Я не знаю, вот, есть, знаете ли вы, нет такой проект Second Life? Знаете? Нет? Знаем, Second Life, да. Вот. Ну вот он примерно, на мой взгляд, максимально приближен именно к комиксной такой вселенной. И вот такого рода проекты, мне кажется, представляются весьма интересными. И было бы любопытно понаблюдать за их эволюцией и увидеть, как другие проекты тоже начнут развиваться вот где-то в таком направлении. Moi, en tout cas, je crois à des réseaux sociaux orientés qui ne parlent que d'un sujet précis, en l'occurrence ou la bande dessinée, je ne sais quoi, mais orientés vers ça, qu'on évite tout ce qui est rencontre, amitié, sexe, tout ça, parce que ça empêche la culture en général et la création, mais qu'on l'oriente particulièrement vers la bande dessinée, à ce moment-là, ce mélange peut donner dans quelques années lieu à des choses très intéressantes justement dans les domaines. Потому что вот компьютерные сообщества зачастую достаточно изолированы друг от друга, там редко происходят какие-то обмены. Мне кажется, что как раз было бы интересно понаблюдать, как будут развиваться те же проекты, если будет происходить обмен между творцами разных направлений, чтобы какие-то дружеские встречи, они же могут тоже дать всплеск каким-то новым идеям, но вот минус многих компьютерных проектов, блогов, сообществ в том, что они изолированы, немножко замкнуты друг на каждый на себе. Но никогда не думал о создании игры спокойно с участием НАТО или этот персонаж вообще Il n'est pas oublié totalement, mais quand j'ai commencé à faire du jeu vidéo, je voulais faire des choses différentes. Toujours, mon intérêt, c'est de faire des choses que je n'ai pas encore faites pour éviter l'ennui de la répétition. Donc je n'ai surtout pas voulu faire une aventure de Canardo en jeu vidéo. J'ai repris malgré tout un thème, une histoire de Canardo pour le premier jeu vidéo, mais en aucun cas je ne voulais avoir le même graphisme, le même personnage, la même ambiance, le même décor. Aujourd'hui, peut-être que ça m'intéresserait de faire par exemple un film d'animation avec Canardo parce que ça, maintenant qu'il y a l'image de synthèse, qu'elle est plus facilement accessible, bon, ça pourrait être une nouvelle aventure. Mais en tout cas, en jeu vidéo, je trouve que c'était plus intéressant d'explorer vraiment des univers différents, une manière de faire parler les personnages différents, parce que Canardo c'est quand même vraiment très spécialisé en quelque sorte. Voilà, donc ça ne m'intéressait pas en fait. Нет, персонаж как таковой не забыт, он существует, но вот в компьютерной игре я переносить не намерен. Кстати сказать, сюжет одного из томов серии Canardo, он и лег, собственно, в основу первой моей компьютерной игры, Амерзона. Но даже когда я приступал к разработке, на самых начальных стадиях я знал прекрасно, что он ни в коем случае не будет нарисован в той же стилистике, как в какой Canardo, и Canardo там не появится, потому что я и стал заниматься разработкой компьютерных игр, потому что мне хотелось сделать что-то другое, пойти к каким-то новым горизонтам, и было бы совершенно бессмысленно брать того же персонажа, который сразу задает определенный стиль рисования, определенный стиль дизайна, от которого как раз я и убегал. И в дальнейшем я, если планирую как-то использовать этого персонажа, эту вселенную Canardo, она ведь очень специальная, она очень специфическая, она вряд ли сама по себе подойдет для видеоигры, а вот для анимационного фильма она может подойти вполне. Тем более сейчас, с появлением развитой компьютерной графики, я мог бы себе представить появление этого персонажа в качестве героя анимационного фильма. Такой вопрос. Что дойти от бумажных изображений больше к цифровым изображениям.
может использовать ли он свои, эти очень красивые урбанистические пейзажи, там как отдельные произведения искусства, да, вот, как отдельные картины, или, может быть, как индустрии, в галерее, Именно бумажный. ну, как картина, да, чтобы, допустим, повесить, я видела очень красивый сюжет, который может быть, здесь какая-то галерея, Ça n'existe que physiquement, non, ça n'existe pas tout le temps. Je fais des expositions en général à l'occasion justement de la sortie d'un jeu vidéo, de la sortie d'une bande dessinée. Mais et je l'ai fait parce que de fait j'ai des contradictions, c'est-à-dire que j'aime beaucoup l'immatérialité du numérique, mais je dois quand même revenir tout le temps au dessin, à la main, etc. Et en plus, c'est très utile de donner des dessins comme ça aux infographistes, ça les inspire pour leur travail. Mais pour répondre à votre question, donc je fais des expositions, sont plutôt événementielles, mais jamais de manière systématique. В виде постоянной экспозиции этого не существует. Я постоянно делаю какие-то выставки, которые связаны с выходом новой книги или нового компьютерного проекта. Они действительно происходят. Но вообще, если прямо ответить вот на ваш вопрос прямо, я не живописец. Я же вам уже сказал, что я как-то стараюсь, меня очень привлекает именно в области компьютерных игр их нематериальность. Отсутствие именно материального субстрата. Но тем не менее выставки происходят, но они носят какой-то событийный характер. Есть какое-то событие, которое нужно проиллюстрировать выставкой, оно иллюстрируется. А так, чтобы вот это где-то висело на постоянной основе, такого нет и в общем не предвидится пока. А от меня добавлю, что имеем в интернете, что там явно можно купить оригинал, где-нибудь всегда подаются. Там, да, там. Где вообще такие истории, да? Et que sur internet, on peut trouver des originaux chez les galeristes. Voilà, les galeries. Il y a de fait un phénomène pour le moment en France et en Belgique tend à se développer, qui est de commercialiser les originaux de bande dessinée. C'est vrai que les originaux de plus grands auteurs de bande dessinée atteignent des prix phénoménaux équivalents à la peinture. C'est une affaire qui a débuté par les galéristes qui en fait voyaient une bonne affaire. Pour les gens qui achètent des peintures, le prix d'un original de bande dessinée c'était ridicule. Et donc, ils étaient peut-être un peu lassés de dépenser beaucoup d'argent pour la peinture, et ils ont trouvé drôle, amusant, d'acheter des originaux de bande dessinée pour mettre dans leur collection. Et ça s'est développé, et c'est vrai que de plus en plus de galeries naissent, en tout cas à Paris, en Colombie, et il faudra espérer que demain, il y ait une galerie qui va pouvoir se trouver. Vous allez ouvrir une galerie. Действительно, сейчас во Франции, в Бельгии укрепился такой феномен, когда оригиналы комиксов и иллюстрации, выполненные комиксным проектом, стали выставляться на продажу и продаваться по сумасшедшим ценам, особенно у выдающихся авторов прошлого цены могут зашкаливать совершенно катастрофические значения. Почему так произошло? Во многом это связано с тем, что раньше люди, которые покупали живопись, платили за нее гигантские деньги, и рядом с этими цифрами стоимость комиксных оригиналов в то время она была совершенно смехотворной. И им просто было забавно, что они же не могут все свои деньги потратить на живопись, иногда между делом за какие-то копейки купить комиксные оригиналы, повесить у себя на стенке, потом всем рассказывать. То есть
постепенно это стало всем нравиться, люди стали все чаще и чаще покупать комиксные оригиналы, и цены стали расти все больше и больше. Во Франции, в Париже галереи открываются достаточно регулярно, в которых именно происходят выставки авторов, оригиналов авторов, иллюстраций, и продажи можно прийти и купить. И почему бы нет, вдруг в один прекрасный день и в Москве откроется такая же галерея, почему бы, например, вам ее не открыть? В будущем году. Кого? Quelques mots sur le projet de Nicopole. Alors, c'est un projet, il y a quelques années, j'ai créé ma propre société de jeux vidéo, White Bird Production, parce que justement, je voulais dominer un peu tous les aspects, ne pas dépendre d'un éditeur. Et c'est dans ce cadre-là qu'on a demandé à Bilal de réfléchir à l'adaptation d'une de ses bandes dessinées en jeu vidéo. Ceci étant dit, moi personnellement, je n'ai pas participé à Nicopole parce que je ne voulais pas rentrer dans le même travail. Bilal a un travail très personnel, très précis, et j'estimais qu'il fallait qu'il dirige lui-même les infographistes, etc. Donc, on lui a donné, la société dans laquelle je participais, lui a donné les moyens, la technologie et les conseils pour faire réaliser le jeu vidéo, mais moi je ne suis pas intervenu parce que je trouvais que bon, voilà, c'était le travail d'un autre. На самом деле, вот все, что связано с проектом Никополь, это не то чтобы недоразумение, но некоторое неправильное понимание все время возникает. Объясню почему. В то время у меня была своя студия White Bird Production, которая занималась продюсированием, выпуском компьютерных игр. Я сам ее основал для того, что мне в какой-то момент захотелось определенной независимости. Мне хотелось самому решать абсолютно все аспекты, связанные с разработкой, производством, дистрибуцией, продажей моих игр. И вот в какой-то момент ко мне поступило предложение заняться переложением на компьютерную игру одного из комиксов Энки Белаля. Но хочу сразу сказать, что лично я этим не занимался вообще. Просто у меня была команда, у меня была готовая команда компьютерных графиков, оцифровщиков, которой этот проект и был поручен. Я почему не стал им заниматься? Энки Белаль — это человек, у которого абсолютно свой четко очерченный мир. У него своя индивидуальная манера рисования, своя вселенная, и входить в чужую вселенную со своими мыслями мне не хотелось. Поэтому вот эта работа, связанная с Никополем, это не моя работа, это скорее работа сотрудников моей студии White Bird Production. Вот, я хотел узнать, просто на издании русских коробок, комиксы Энки, романы, даже не издавали на русском, тогда даже первые этой книги. А когда вышла вот эта вот игра, о которой вы говорите, русская? Лет 6. А тогда Белаль уже был на русском. Да, ну я не знаю, в любом случае, то есть именно имя Бенуа участвовало в описании сюжета, и только потом уже, когда их включаешь в бой, понимаешь. D'où vient la question? Parce que quand le jeu a réussi, il a mentionné le lanceur. Et les connaisseurs des jeux, en tant qu'auteur du jeu, mais en entrant à jouer, les connaisseurs ont très vite que c'est pas une mentionné. Vous voulez savoir? Non, mais Enki Bilal est un réalisateur de films. Il a donc une expérience à la fois cinématographique, des images de synthèse, donc c'est vraiment la personne qui pouvait, à partir du moment où on lui donnait la technologie, on lui dit voilà, un jeu vidéo c'est comme ça, il a travaillé avec des infographistes, des game designers de White Bird Production. Mais c'était à la fois inintéressant, inutile, que moi personnellement je fasse un jeu avec l'univers d'un autre créateur, tant que ce créateur était en plus orienté de manière très forte
vers toutes ces technologies. Alors, j'imagine que le distributeur russe a eu peut-être un intérêt à mettre deux noms au lieu d'un sur la boîte pour, en espérant, une bonne affaire. Дело в том, что Билаль на тот момент он уже занимался всем подряд. Он и комиксы рисовал, и фильмы выпускал в качестве режиссера, и компьютерной графикой занимался. И мне казалось на тот момент и бессмысленным, и абсолютно безинтересным входить в чужую графическую систему, как-то ей заниматься и вообще в это внедряться. Тем более, что Билаль, как создатель каких-то компьютерных эффектов и так далее, все больше и больше смещался скорее в сторону технологий. Его больше интересовало наращивание технологических возможностей, тогда как мне была интересна именно авантюрная сторона, такая сюжетная. А что касается вот этого русского издания, я так подозреваю, что издатель просто решил коммерчески более выгодным и интересным для себя поместить два имени, а не одно. Не, они просто поместили то, которое уже знали, потому что Сибирь была... А там имя Билаль это было? Я вот вообще этого не помню. Le paradoxe, c'est qu'il n'y avait pas de Bilal. C'était pas mentionné Bilal. C'était écrit de Sokal, peut-être parce que Sibéria était hyper connu, Bilal n'était pas connu. Je vais essayer des Russes parce que c'est malhonnête. Надо опасаться русских. Они все жулики. Parce que si ça s'était passé en France, Bilal serait beaucoup russe. Не дай бог, если такое случилось во Франции, Билаль бы просто с ума сошел сразу. Как он относился к использованию логических сюжетов? Il y a une répétition, la première c'est... C'est un projet français? Je n'aime pas du tout. Мне нравится абсолютно. En fait, ce que je n'aime pas, c'est une distinction que je me suis toujours faite et qui me permet, et en fait, je dis un peu ce que j'aime et j'aime pas, à la fois dans la bande dessinée et dans le jeu vidéo. C'est-à-dire que j'aime, et je suis un adepte du récit fantastique. Je déteste le merveilleux. C'est-à-dire, en d'autres termes, que pour moi, ce qui est fantastique, c'est un espèce de glissement inquiétant de la réalité. Je vous donne un exemple de ce que j'aime et de ce que j'aime pas comme récit. Par exemple, si vous quittez chez vous votre appartement le matin, tous les objets sont dans la pièce comme vous avez l'habitude de les laisser. Vous partez au travail, ou vous, je sais quoi, vous rentrez le soir et il y a simplement le verre que vous aviez laissé le matin sur la table a bougé. Vous allez commencer à imaginer ce qui a pu se passer. Ça, c'est le fantastique. C'est un tout petit décalage par rapport à la réalité qui va vous inquiéter, qui va vous faire peur, qui va vous croire que quelqu'un est passé dans l'appartement et vous allez regarder dans les autres pièces s'il n'a pas bougé aussi, s'il ne vous a pas volé quelque chose, s'il n'est pas caché dans un placard. Ça, c'est le fantastique. Так, вопрос, то есть ответ получился долгим, поэтому будем переводить его по частям.
Сначала просто скажу, что я люблю и что я не люблю. Неважно, в комиксах ли, в кино, в компьютерных играх. Я очень люблю фантастическое и совершенно не выношу всяческие чудесности и дивности. Попробую проиллюстрировать этот пример. Что меня привлекает в фантастике? Фантастика меня привлекает некое беспокойство, что-то странное, необычное, непонятное, что произошло. Вот это и есть фантастика. Я так для себя это объясняю. Попробую проиллюстрировать примером. Утром вы уходите на работу. Дома все остается так, как вы всегда это делаете. Все, вы знаете, где у вас что находится. Вы приходите с работы, видите, что стакан, который стоял в середине стола, стоит на краю. Вы начинаете сразу думать, вас начинает это беспокойство. Что произошло? Вы начинаете бросаться по ящикам, смотреть, не убрали у вас чего-то, не прячется ли кто-то за занавеской. Вы точно понимаете, что кто-то был и что-то произошло, но что вы не знаете. Вот это фантастичное. Et donc, ça, c'est adaptable, cette manière d'aborder les choses est adaptable pour un petit appartement, pour une ville, une rue, un quartier, des circonstances. On essaie de réimaginer les choses qui ont existé en les décalant légèrement, soit un phénomène politique, social, une contrée, une région. C'est ce que je pratique par exemple dans le Sibéria, c'est un peu ça. Et je vais essayer à partir d'une réalité un peu décalée, ou plus ou moins décalée, mais avec toujours un rapport, une accroche avec la réalité. Par contre, le merveilleux, c'est éventuellement justifiable pour les petits enfants, des histoires de fées, de princesses, où tout est amené de la même manière. C'est-à-dire que tout a la même valeur. Il y a aussi bien, c'est souvent le cas dans le jeu vidéo ou dans certaines bandes dessinées, tout a la même valeur. Aussi bien des fées, des princesses, des elfes des bois, que des vikings, des dieux de la mythologie grecque, des choses comme ça. Et c'est à ce titre d'ailleurs que la mythologie entre dans tout ce type de récit. C'est-à-dire qu'on prend tout et n'importe quoi dans toutes les sources à la fois de personnages, de plus ou moins édifiants, de bêtes effrayantes, de pays totalement imaginaires et sans queue ni tête, où on mélange à la fois le moyenâgeux, le moderne, le post-moderne, et où il n'y a plus de hiérarchie. Et donc il n'y a plus de hiérarchie, il y a, pour moi en tout cas, il n'y a plus de dramatisation possible. On peut éventuellement faire peur à un moment, c'est comme si je me déguisais en espèce d'énorme ours en plus et que je me cachais derrière une porte et vous comme ça, vous auriez peur pendant 30 secondes et puis ce serait fini. Vous ne serez absolument pas inquiété parce que une fois que vous êtes retourné, vous dites oui, c'est un quelqu'un déguisé en Dieu sait quoi. Bon, il m'a fait peur parce qu'il m'a saisi. Mais foncièrement, je n'ai pas été inquiété. J'ai vu qu'on était dans un contexte totalement différent. Так вот, с этим стаканом, вот это у вас произошло в квартире, а представьте, что такое же что-то непонятное происходит в доме, на улице, в квартале, в городе, в стране. То есть мне интересно именно то, когда миры и вселенные, придуманные автором, они имеют какую-то все-таки реалистическую основу. Все видят, что это немножечко не то. Это что-то параллельное, но и здесь какая-то своя привязка. Возникают сразу какие-то образы и ссылки. Что называется вот этой чудесностью и сказочностью, это очень часто, к сожалению, бывает в компьютерных играх, когда разработчики начинают туда намешивать все, что не попадя. В одну игру они начинают каких-то эльфов, чудовищ, греческих богов, каких-то викингов, каких-то скандинавских богов. Они постоянно что-то возникают, не есть откуда, что-то непонятное делают, и герои вообще, и человек, который читает, он вообще ничего не понимает, что происходит, какая это вселенная, что это, какой это пейзаж, где это, когда, в какое время. Это работает хорошо только один раз. Вот такой пример. Представьте, что я сейчас вот вдруг раз и в течение доли секунды превратился в огромного плюшевого мишку. Поначалу вы испугаетесь, а через 30 секунд вы поймете, ну да, какой-то чувак переоделся в плюшевого медведя, но он меня подловил вот разок, ну замечательно, а теперь что? Это не вызывает у вас внутреннего беспокойства. Это хорошо работает только раз, все, потом уже тебе не интересно.
А подбор условий, что я писать участники, он покупает разные студенты, именно очень мало. Écrivain, on a un anglичанин, да? Charles Delin, qui promotionne beaucoup de création dans ce genre. Est-ce que il n'y avait pas de logique peut-être ce genre de création? Oui, mais c'est pas différent. Ce que j'aime pas, c'est la manière de peut-être mal répondu à la je n'aime pas la manière dont on sert de la psychologie pour ensuite dire les héros comme ça n'importe comment. C'est peut-être comme c'est mal répondu. Par contre, de servir des mythes anciens, etc., pour nourrir une histoire, évidemment, je l'utilise, même moi-même. Tout le monde l'utilise consciemment ou inconsciemment, parce qu'on se dit que ça fait des espèces de raccourcis dans son récit. On se dit que son lecteur ou son joueur va plus rapidement cerner le personnage. Et évidemment, par exemple, si super-héros américain, les gens qui servent énormément des mythes, quels qu'ils soient d'ailleurs. Et le plus bel exemple, c'est Batman par exemple, qui est beaucoup plus proche. Je mettrais Batman à côté, ça m'intéresse parce que c'est un des mythes, mais sans fantaisie pour aider. Par contre, Superman et les autres, il y a plutôt un. Может, я просто неправильно выразился и неправильно объяснился, когда я говорю, что не люблю мифы и использование каких-то мифологических образов и приемов. Я хотел этим проиллюстрировать то, что я ужасно не люблю, когда они используются неправильно, для того, чтобы разрешить какую-то ситуацию просто на пустом месте, когда это не определено развитием, ходом истории, ходом сюжета. И напротив, когда какие-то мифологемы используются автором сознательно и продуманно, это всегда полезно и интересно. Во-первых, это позволяет достаточно быстро позиционировать читателя в какой-то определенной вселенной. Он сразу понимает, о чем идет речь. Это с этой точки зрения интересно. К тому же использование универсальных мифов, оно неизбежно. Я сам их использую, все мы их используем сознательно или подсознательно. В частности, а что касается супергероев и вот этих вот городских легенд, то мое восприятие вот этого жанра, оно следующее. Я из всех этих супергероев могу выделить разве что Бэтмена, потому что это человек, во-первых, это человек, во-вторых, вот Бэтмен это фантастическое. Там нет ничего волшебно-чудесного, то есть это человек со всеми его проблемами и так далее, и вот это фантастика. Там нет вдруг что-то на пустом месте образовалось. Поэтому я его ставлю совершенно отдельно. Для меня вот супергерой делится на две такие категории неравные. Есть Бэтмен и есть все остальные. Спасибо. Окей? Так, это вопрос? Бенуа, вы считаете себя художником или дизайнером? Почему так, а не по-другому? En fait, j'aime autant l'un que l'autre. C'est-à-dire que j'ai autant de plaisir à écrire, que ce soit des dialogues ou des situations, que de les dessiner. Ce que j'aime bien, c'est justement les différents stades de la création, que ce soit d'une bande dessinée ou d'un jeu vidéo. C'est qu'à un moment donné, on prend une espèce de rôle, comme ça, schizophrène, on prend un rôle d'écrivain, et puis on passe à un rôle de dessinateur,
le metteur en scène, peu importe, mais c'est le plaisir, c'est justement de voyager de l'un à l'autre. Я фактически являюсь и тем и другим. Мне нравятся оба вида деятельности, и я нахожу для себя большое удовольствие в путешествиях от одной профессии к другой профессии, потому что на разных стадиях проекта, каким бы он ни был, я часто выступаю и в качестве художника, и в качестве дизайнера. В том и в другом виде деятельности я нахожу для себя удовольствие, иначе, наверное, не было бы смысла им заниматься. Особенно интересно вот именно вот такие вот коротенькие вояжи из одного, из одной ипостаси в другую. Еще вопросы? Да. Так, потом вы. Скажите, пожалуйста, когда вы придумываете свои примеры, что является основополагающим сюжет и сюжетные части, как они друг друга сводить? То есть, может быть, не в сюжете, а за визуализацией именно. Pardon? Comment ça peut être l'un ou l'autre. Ça peut être un personnage, ça peut être une phrase, ça peut être le fait, un pays, un univers. Tout peut tout d'un coup nourrir une histoire. Et c'est la contradiction, par exemple, entre peut-être un univers, parce que j'aimerais bien dire, voilà, je voudrais imaginer un pays, une Sibérie imaginaire, au lieu d'une planète, peu importe. Et parfois, ce qui m'intéresse, c'est de suivre un personnage, peu importe où il va. Et parfois, c'est les deux. Et souvent, il faut mélanger plusieurs choses différentes. Au départ, c'est comme une espèce de potage, comme ça. On met des tas d'ingrédients dedans, et on les mélange, et puis on voit si ça se marie bien, ou si au contraire, ça se recoupe. Et souvent, les scénarios traînent pendant des années, et ne se concrétisent qu'à un moment donné. À un moment donné, on est obligé de les concrétiser parce qu'il faut écrire une histoire, ou bien parce que il y a un nouvel élément qui arrive et qui, tout d'un coup, lie l'ensemble de toutes les choses qui me paraissaient disparates au début. Очень по-разному может происходить. Иногда идея рождается из какого-то персонажа, иногда просто из обрывка фразы, иногда из какого-то реального факта, например, существования страны или какого-то климатического региона. Все что угодно может стать основой, началом для будущего проекта. Иногда, скажем, вообще что такое сценарий, мне интересно, как работать над сценарием, также над персонажем, также я должен постоянно думать о том, где этот персонаж будет функционировать. Я должен понимать, куда его отправлю, и поэтому для меня одинаково важны обе составляющие, как сюжетная, так и визуальная. А для того, чтобы сценарий состоялся и стал цельным, иногда нужно какое-то совершенно неожиданное подключение какой-то мелочи. Многие сценарии появляются где-то на задворках сознания годами. Потом вдруг что-то происходит, что запускает весь механизм. По сути, любая работа над проектом — это как винегрет. Ты туда сыпешь всего понемножку для того, чтобы в итоге получилось что-то съедобное. А главное, что ты никогда не знаешь, какой ингредиент будет главным и какой ингредиент сделает это блюдо максимально приятным для употребления. Миша, а вот здесь уже давно был вопрос. Да, ну давай. У меня не совсем серьезный вопрос. Просто в детстве я очень любил квесты. И когда впервые наткнулся на Сибирь, то мой мозг был просто взорван сложностью этой игры. В связи с этим вопрос, а есть ли в планах какой-то для малолетних любителей квестов какой-то детский уровень или легкий уровень, что-то подобное? Спасибо.
раза 3, просто потому что я не мог пройти миссию с органом. Ну не органом, а этим трубой, которая зовет маму. Я, наверное, дня 2 сидел. Почему бы нет? Можно подумать над этим. Et non, c'est-à-dire que chose qui a fait des cerveaux, А что взорвало мозг конкретно? Вот эти вот загадки, которые там возникали, или графики? Загадки, конечно, загадки. mais Siberia est réputé comme un jeu très facile. На самом деле у Сибири репутация очень простой. Но другие квесты были еще легче. Что? Ну, он же говорит, что не будет. C'est-à-dire que, non, moi c'est un reproche Я до сих пор еще не добрался до spécialisé dans ce vidéo qui dit justement que les jeux pour потому что обещаю des jeux pour les gens qui sont pas vraiment habitués à На самом деле этот упрек периодически появляется на страницах журналов, посвященных компьютерным играм, и говорят, что игры, которые я делаю, они предназначены для людей, которые на самом деле в игры не играют. Ну, что есть, то есть, извините. Вопрос. Наверное, многих играми в Сибири отметили для себя, что там зачастую присутствуют русские мотивы. Русская музыка, русские названия, русские локации. Скажите, вы вдохновлялись чем-нибудь из русской культуры, и если да, то чем? Oui, mais ça reste quand même une vision très occidentale, j'imagine, de la Russie et de la Sibérie. Par contre, j'ai toujours eu une tête d'affection, d'abord parce que je suis d'origine ukrainienne, par mon père, et d'autre part parce que j'étais traumatisé par la littérature russe quand j'étais tout jeune. Je lisais L'enfance de Maxime Gorky et je faisais des cauchemars la nuit. Et donc ça m'est resté. Et depuis lors, j'ai une revanche à prendre contre la Russie. Mais bon, d'autre part, quand j'ai commencé à imaginer Siberia, c'est d'une part parce que j'ai vu beaucoup de reportages sur justement la Sibérie, à un moment donné, où c'était pour moi la dernière contrée mystérieuse. C'est-à-dire que quand on partait de Paris, on pouvait aller partout dans le monde à peu près, sauf en Corée du Nord et en Sibérie. Et du coup, ça m'a inspiré, parce que je me dis, on peut tout imaginer, il n'y a personne qui ira vérifier si c'est vrai ou si c'est pas vrai. En plus, je voulais raconter une histoire avec des mammouths, et on sait que la Sibérie est le dernier refuge des mammouths. Et enfin, bon, voilà, il y avait tout ce qui parlait du sujet de la Russie m'inspirait. Je trouve par exemple que toutes vos catastrophes écologiques sont à la fois horribles, mais magnifiques d'un point de vue dramatique. Par exemple, dans Siberia, la mer d'Aral, qui s'est retirée kilomètre sur kilomètre, eh bien, c'est à la fois horrible d'un point de vue écologique, mais à la fois extrêmement beau d'un point de vue graphique. Parce que les bateaux plongés par le sel, couchés dans un espèce de désert avant la mer, c'est magnifique. Là, je m'intéresse beaucoup pour Siberia 3 à Tchernobyl, parce que autant au moment de la catastrophe, c'était, je pensais bien de son nom, c'était une catastrophe, autant aujourd'hui, quand on voit les images de Tchernobyl, ce que c'est devenu, c'est absolument fantastique. Comme décor, on ne peut pas rêver, un cinéaste ne peut pas rêver mieux comme décor. Entre une ville abandonnée, avec encore des reliefs de fêtes foraines, de
de bâtiments divers, de piscines, de stades olympiques presque, enfin tout ça rongé par la végétation qui reprend ses droits, etc. et qui en fait une espèce, contrairement à ce qu'on croit, une espèce de réserve naturelle aujourd'hui, eh bien ça fait de Tchernobyl une espèce de catastrophe qui a viré à un lieu totalement fantastique. Et donc ça m'intéresse. Et j'ai l'impression que la Russie génère particulièrement doué pour générer ce genre d'enfant. Начнем с того, что все-таки то видение России, которое присутствует в Сибири, это скорее такое стереотипизированное восприятие западного человека. Потому что у меня вообще довольно специфическое складывалось отношение и восприятие России, потому что по отцовской линии я украинец, и на меня какое-то подавляющее очень впечатление всегда производила русская литература. Например, будучи ребенком, я прочитал в детстве Максима Горького, после чего мне начали снились кошмары. Поэтому у меня некоторая такая осторожность в восприятии России присутствовала. И что касается самой Сибири, еще что интересно, мне так кажется, что Сибирь это одно из последних оставшихся, одно из последних мистических и таинственных мест на Земле. Потому что простой парижанин может в любой момент совершенно спокойно отправиться в любую точку земного шара, кроме Северной Кореи и Сибири. И мне казалось, что было бы интересно именно вот эту вот идею недостижимости, чего-то таинственного, далекого и беспокойного использовать. К тому же мне кажется, что несмотря на весь ужас и кошмар, многие экологические катастрофы, которые пережил Советский Союз и потом Россия, они, несмотря на то, что они остались катастрофами, другого слова не подберешь, со временем не привели какое-то по-своему свое очарование. Например, представьте себе какой-то заброшенный город, который уже полностью практически покрыт буйной растительностью, какие-то стены, заводы, постройки, вокруг которых обвиваются ветки, какая-то вот эта вот элемент заброшенности, который царит над той или иной территорией, он эстетически может быть чрезвычайно привлекательным. Например, в той же Сибири я использовал мотивы высыхания Аральского моря, потому что представьте, например, я сам себе представлял огромный корабль, который застрял посреди пустыни. И он уже поеден ржавчиной, он уже почти развалился, это явно производит мощное эстетическое впечатление. А что касается, например, Третьей Сибири, которая может появиться через определенное количество времени, я в качестве источника именно визуального вдохновения, наверное, буду использовать Чернобыль. Вот такой заброшенный город, несмотря на то, что действительно момент этой катастрофы это был кошмар, то сейчас у всей этой территории появилось какое-то дополнительное измерение, связанное с его эстетическим восприятием, которое вот я планирую в Третьей Сибири именно визуальную его сторону использовать. M'a intéressé dans la Sibérie, c'est justement l'amour. Parce que de fait, c'est qu'en Sibérie, les gens essaient de creuser le permafrost pour trouver des reliefs de mammouth. C'est là le seul endroit. Je me suis beaucoup renseigné sur la chose parce que je voulais modéliser, je voulais créer des mammouths en 3D parce que c'était le dernier animal qui n'avait pas été modélisé. Tous les dinosaures avaient été modélisés par Spielberg. Il y a eu les gorilles avec King Kong, et il restait un animal disparu qui n'avait pas encore été fait, c'était les mammouths. Donc je me suis dit, je vais faire des mammouths, je vais me renseigner où ils pouvaient encore vivre, et après avoir lu beaucoup de choses sur la question, je me suis rendu compte qu'il y avait, si l'endroit où ils avaient existé le plus longtemps, c'était tout au nord de la Sibérie, dans une petite île perdue qui s'appelait l'île de Rankel, où ils ont perduré jusque 3000, 4000 ans avant Jésus-Christ. Alors que partout, dans le reste du monde, ils sont morts environ vers 15 000 ans. Et donc, voilà, ça m'a intéressé. En plus, il y a des pilotes russes pendant la guerre qui ont déclaré qu'ils avaient vu, en surveillant la Sibérie, des mammouths. Mais nous savons que l'avocat fait des ravages.
Еще вот маленькое замечание, почему Сибирь. Потому что меня всегда привлекал образ мамонтов. Мне это было чрезвычайно интересно, я точно знал, что в игре обязательно будут присутствовать мамонты. И когда я это понял, я начал набирать максимальное количество материалов, то есть готовиться к тому, как это выглядит. Для меня в этом был еще и такой чисто технологический вызов, потому что на тот момент, когда я работал над Первой Сибирью, мамонт относился к числу животных еще не оцифрованных, чьих цифрового изображения не существовало. Динозавры уже вовсю использовались, в фильме Спилберга уже все знали, как выглядят трехмерные динозавры, а мамонтов не было. Это для меня было еще интересно еще с этой точки зрения. Когда я начал изучать историю мамонтов, я узнал много любопытных фактов. Во-первых, я узнал, что на севере Сибири долгое время существовала популяция мамонтов на изолированном острове, который исчезла всего лишь 3-4 тысячи лет до Рождества Христова, тогда как там все остальные мамонты исчезли 15 тысяч лет до этого. И вот эта популяция там долгое время существовала. К тому же все прекрасно знают, что ученые старательно бурят вечную мерзлоту в надежде обнаружить там цельного мамонта. Это тоже об этом в то время очень много говорили, что тем более, что действительно какие-то останки мамонтов регулярно обнаруживались. Потом я вычитал такой факт, что кто-то из русских пилотов в свое время всем рассказывал, что пролетая над какими-то заброшенными сибирскими просторами, видел мамонтов. Ну, это мне не очень поверил, потому что я знаю, что в России есть национальный напиток под названием водка, который порой создает фантастические эффекты на потребителя. Так, все? Как там с вопросами? Нету? Ну что, может быть тогда заканчиваем, да? Ну тогда давайте поблагодарим. Так, книжечки там какие-то.